как там организовано, и я понял, что это для нас огромная перспектива. И если хотите сказать, послушаем. Потому что находится на территории предприятия, которое кроме долгов ничего не рождает, ни, ни, никакие производственные мощности не развиваются. Задолженность до бюджета всех уровней огромная. И поэтому я думаю, что вот это правильное решение. Это единственное правильное решение, что нормальный хозяин, который наладил уже производство там, организовал, и фирма называется «Агропереробка», как раз под соответствует тому профилю, который нами должно быть. Мне кажется, нам просто повезло с тем, что это предприятие было приобретено именно не каким-нибудь, извините, ну, как говорят, человеком далеким от сельскохозяйственного производства, а те, которые занимаются рядом с нами этим. Делом. Так что я хочу сказать, что это будут наши рабочие места, это будет э, в бюджете какие-то, как говорят, поступления. А вот они долгие депутаты, наверное, чинили. Я прошу прощения, о долгах сегодня не идет речь. Я в лёд и не верю, что это не создаётся. Я не знаю, что я отмечу, что это хороший вопрос. Вопрос о долгах, это, как говорится, между собственниками решается. А то, что в Теплодаре появится предприятие, на котором будут работать люди, которые живут рядышком в Теплодаре, и которые будут платить налоги у нас в нас местный бюджет, это положительный момент. И его нужно приветствовать и, как говорят, всячески помогать. И не ставить палки в колеса, и не за а это только умные вопросы. Самые умные вопросы, Алексей Васильевич. Гроши есть гроши. Если да. ты должен, и вдруг ты купляешь, откуда у тебя гроши, если ты должен? Кизиль в районе задавал вопрос, я И название предприятия и, немножко по-другому, да, а потом да, так да, а, да, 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 называется. Сергей Дмитриевич, э, чтобы не завис ваш вопрос э, в воздухе по поводу задолжки указанного предприятия, значит, э, я докладывал на одной из последних, не помню, э, сессий очередных неочередных, информировал точнее уважаемых депутатов о том, что значительная часть Казимирова уже выплачена была, и не более как на прошлой неделе, у нас в принципе каждый день крайне критически финансово в самом прямом смысле. Так вот, не более чем на прошлой неделе, Казимиров порядка 100 тысяч оставшиеся суммы долга, перечислил. И плюс городу на наш личный упрос Михаила Васильевича, когда нам надо было срочно проплачивать очередной транс за природный газ, было перечислено от Казимирова порядка 50 тысяч гривен. Вот такую помощь. помощь вот тут э, спикер, э, он думает, что его никто не слышит. Мы его все слышим. Он говорит, что лично, якобы, нам с Михаилом Ласиевичем, не лично нам, вы так а городу, для того чтобы да, город, да, да, прокладил да, да. отремонтированный газ, водоканал. прошу никуда лично. Вы назвали, что нам с Михаилом Ласиевичем помощь, кто за данное решение взяти за основу? Ваши личные кто против. За? Проти. Немає. Кто Есть. за? Против. Отримался. Запитань больше нет? Есть. А вот Произошла сделка, понятно, мы не против. Пусть занимается. А Карас не в долгах перед городским советом? Ну, а я что-то, что-то... А долги, долги. А долги кто-то взял? Когда -то было тогда и... эту сделку не, не подписывать. А мы Пусть бы они, они не согласятся. А? А? не обещали. имели а? городской совет, теперь они ушли, продали. И долги списали. У нас есть решение суда. Михаил Михайлович, мы не подпадаем. Решение суда судьи доктор. Это же не на второй Давайте Давайте раз. Раз. Значит, сейчас раз сейчас идут судебные... Судебные, мы подали свои тоже иск. Идут судебные сейчас разбирательства, у них еще есть две квартиры, еще есть там. Приятные. Я понимаю, но у них есть имущество, например, вот то же самое, вот бывшая котельная. Не Нет, ну как, там помещение приличное. Нет, я же говорю, там идут Хотели? суды. Котельное нет, а почему? По карате идут суды. Мы свои претензии тоже выставили. Ну там налоговая первая, я положил еще полтора года назад. Там, нам не хватит. <свист> ну, может, нам в первую очередь. <свист> мы в четвертую очередь Юрий Петрович, а так мы, как работает мы, державно сейчас служба, я боюсь, что вообще никому не хватит. <свист> я вам да. э, открою, если еще не формировал, такой в кавычках маленький секрет. Был вот четко прикрепленный державный выканавец на Теплодар, Михайлова, фамилия Михайлова Светлана. Сейчас она уволилась или ее уволят, неважно. Нет. Вот наши есть, по моему поручению, связано с руководителем Державного Кто теперь будет вести эти подарки? Ну, мы сейчас определимся. Но я думаю, что в ближайшие дни... То есть на сегодняшний день, вот 24 ноября, и конкретно нельзя обратиться к конкретному виконавцу, у которого дела по теклодару, в том числе и по карасе. Я обещаю нам в течение нескольких дней определиться. У нас там много зависших вопросов. И караса, и автостоянка, то, что в Печерского выявили хозяйство забираем, власть, там, в Заберянке, от коммунального власти там наложили. Что у Остановка, да, вот это здание. Другие вопросы. Сейчас реально физически никто не занимается этим ударом, обещают разрулить этот вопрос кадровый в течение вот, самых ближайших Вы, Сам обещает, вы, что, что, вы знаете, очередь а на облоге, тела а значит, есть то которые, там, Он уже станет нашей территории, так что... Нет, я его... ну, же придем... Останется собственник, уже будет другой. Она какая а разница? Они же да. опять платить Надо, чтобы было эффективный ну, суд. я должен всех прощать, но все должен не отдаст. Это не относится к сути вопроса. Да, ну, да. Кто за данное решение от силы, прошу голосовать. Кто за? за? Против. Потребуется решение принято. Следующий. Да. Уважаемые депутаты, последний вопрос, по которому я имею честь докладывать. Я значит, информировал на сентябрьском пленарном заседании, и мы принимали соответствующее решение. У нас достаточно сложные, поверьте, не по нашей вине, мягко говоря, сложные взаимоотношения с такой частной компанией, взгляд, как Белстрой, руководитель там Куба. Да? Да. Значит, И мы принимали, к сожалению, эти взаимоотношения в лучшую сторону не налажены. я бы сказал, что наоборот. На сегодняшний день, я вас информировал в сентябре, что там, скорее всего, без судов не обойдется, так оно и есть, на сегодняшний день есть уже определенное судебное разбирательство, которое рассматривается в порядке административного судочинства. Значит, 29 сентября текущего года мы принимали решение о... Про выснования решения Диплодарской міськой рады принятого в мае 2012 года абсолютно противоправное, в котором было предусмотрено продление с ним договора аренды. Значит, что тут вот, вот есть соответствующие и рекомендации Конституционного суда Украины, Верховного Суда, Высшего хозяйства Украины. Вот Конституционный суд дословно, он пишет и рекомендует, что орган местного управления, да, вправе принимать решения про внесение изменений, дополнений в ранее принятые решения и отменять их, скосовывать их. Вот что они рекомендуют. А не про Поэтому у нас, ну, для, скажем так, для юридической чистоплотности, для, чтобы корректно это все звучало, потому что сути это абсолютно не меняет того решения, которое мы приняли. Прошу рассмотреть и принять положительное решение по следующему проекту. Про внесение змін до решения Гиблодарской Минской Рады Одесской области в 29.09 поточного року, номер 175, дробь до соответствующих норм права, Теплодарская Минская Рада вырешила. Пункт 1. Внести зміни до рішення Тепладарської міської ради Одеської області від 29.09.2016 року номер 50 про визнання недійсним рішення Тепладарської міської ради від 31.05.2012 року номер 252, а саме в преамбулі слова «визнання недійсним» замінити на слово «скасування». В пункте 1 слова «визнати недійсним» заменить на слово «скасувати». Контроль за выполнением данного решения покласти на відповідну профильную комиссию. То есть, я поясняю, мы о, меняем формулировку. Не выяснить не действуем, а отменяем. Кто за данное решение взято из основу, прошу. Кто за? Против? Отримался. Есть ли по Кто за данное решение в целом, прошу. Кто за? Против? Отримался решение. Наступний доповідач. Довінтина Володимирівна. Написно мені 31. 12. На ваш розгляд представлено зміни до проекту місцевого mm статуту. -hmm. Просто норми під податку. Відповідно до статті 25-26 закону України про місцеве самоврядування в Україні, gruppo 28, статті 208 284 Податкового кодексу України та статті 797 цивільного кодексу України Тиходарська міська рада вирішила встановити пільги по сплаті за земельного податку, від якого звільняються на території міста Теподар Деської області з 01.01.2017 2017 року. За загального користування комунальної власності парки, виконавчі органи Тиходарської міської ради, дошкільні та загальноосвітні навчальні заклади, заклади культури, науки, освіти. Охорони здоров'я, соціального захисту, фізичної культури та спорту, які повністю утримуються за рахунок коштів бюджету міста Теплодар. Комунальні підприємства, засновниками яких є Теплодарська міська рада, що мають право на користування земельними ділянками. Земельні ділянки, на яких розташовані об'єкти комунальної власності, передані в оренду будівлі, їх частин, якщо не використовуються для здійснення підприємницької діяльності. Громадські організації інвалідів України. Державні установи, які фінансуються з місцевого або державного бюджету. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань годування замельних відносин, охорони колишнього середовища, будівництва та архітектури та з фінансово економічного питань бюджету інвестицій з комуніка власності та підтримки підприємницької діяльності Хто за дане рішення взяти за основу Хто за проти отримався? Запитання є? Прозвучала громадська організація інвалідів. Тільки а Рада ветеранів, а Чорнобильці. Чогось стільки громадська організація інвалідів. Чорнобильська добре інвалідна організація Ну, Вона не тим паче тим, реєстрація не писана інвалідів. Зараз ну, ну, інвалідів є там. Є там слово інвалідів.

ну, что ж такое? Ну, и инвалидные, Давай ветераны, ветераны. Это ветераны, организации инвалидов, чернобыльцы. Это что же инвалидная организация? Ну, все есть. Ну, потом будет это доказано. Это инвалидная организация. Наташа, считайте, пожалуйста, еще первый пункт, там не перечислено, вот это вот там, как там написано правильно? Там однорюмно, что так, что так. Надо. Чернобыль платит, согласно закону, 30 гривен в месяц. 1% от э, оценки арендованного имущества. Мы говорим за землю. И в том числе там и земля есть тоже. Там не в том числе. А не в том числе. Ну есть там. Мы за землю тоже платим. Ну знаю, что есть. Прочитайте еще раз. Еще раз именно этот пункт. Первый пункт. Нет, первым там... Ну там где перечисление идет, кому предоставляется любовь его. Встановити пільги сплаті земельного податку, якого зміняються на території міста та подарки з спершу на першу землі загального користування, виконавчі органи теперської міського ради, загальне дошкільне та загальноосвітні, навчальні заклади, заклади культури, науки, освіти, охорони здоров'я, соціального захисту, фізичної культури та спорту, які повністю отримуються за рахунок коштів бюджету міста Теплодар, подар, комунальні підприємства, земельні ділянки, на яких розташовані об'єкти комунальної власності, громадські організації інвалідів України. Громадській організації організації. В мене пропозиція Розписати, тому що в нас в місті зареєстровані громадська організація інвалідів, громадська організація і громадська організація Ради ветеранів. Тому я пропоную, моя пропозиція, через кому там перерахувати. А скільки можуть про ти чи от три цих організацій, які є спіки, ви знаєте? Закон забороняє зараз переляковувати установи підприємства. Тільки категорія може бути в нашому рішенні. Тобто, або бюджетні установи Нельзя написати школа, дітський сад. То есть никого Все, не понятно, Спасибо. понял, да? Где-то да. категория. Вот докладчик должен нам это объяснить. Михаил можно? Да. Я бы попросил, там вот есть формулировка за рахунок э, не целого бюджета, какие утримаются объекты социального занятия. За да, рахунок То есть не попадает, мы уже сталкивались и делали изменения и Центр занятости. Может убрать это слово? За рахунок кошечных? без целого бюджета не стыдно А где социальное И лицеи, и центр занятости, получается, тоже тогда не попадают под это. То есть, мы должны сплачивать без всяких, как все другие. То есть, убрать это мы это У нас есть коммунальная власть, и коммунальная власть, в лице и лицеи наши. и подашь, что я и это сессия не рады. Ну хорошо, вы хотите центр занятости обложить налогов, до сих пор не это было. Это не выдолковый, я же это сессия не рады. Мы не можем ваши предложения сейчас рассматривать. Я это просто это прошу, не, решение сейчас действует, чтобы... Еще раз, раз комментирую. Значит, все, кто финансируется с государственного бюджета, Ваша, а вы, а вы, ваша вышестоящая организация должна обратиться к Депутатской Минской Раде письмом о том, что она просит эту пильму.

За основу, правда, да? Да. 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 А, кто за? Да. А, за? Против? решение да. Следующий пакет. Да. Да. 14? Да. 23? Про проекта за да. за за кто за данное решение взято за основу Кто за? Есть запитание? Да. Хто за задані рішення в цілому прошу голосувати? Хто за? Проти. Отримався рішення. Слідче. 24, 27. Хто за дане рішення взяти за основу, прошу голосувати. Хто за? Проти. Отримався. Запитання. Хто за дані рішення в вціленно? Хто за? Проти. Отримався. є. Бажаючи гості. Давай займемся сексом. Так да. называется премьера нашего нового спектакля. Я говорила, что я вас повеселю. Я говорила, что я вас повеселю. Немножко. Премьера состоится 11 декабря. Я почему сейчас объявляю здесь, чтобы для всяких британских воспитаний, то, чтобы не было никаких кривоток. Это, в общем-то, комедия, довольно-таки пристойная. Все достойно внимания. Вот. И приглашаем на премьеру спектакль нашего театра Чмыховой. Ставят этот спектакль. Появятся такие афиши в городе, поэтому прошу принимать это правильно. Секса не было в Советском Союзе. а поучаствовать вот, можно. 40 гривен будет в какой билет, поэтому все Я хочу выразить благодарность нашему депутату, Государственной Аркадию Александровичу. Он спас нас, Алексей Нас спас нас, нашу предприятие, Щоб ми розчитали знялися, і зняли судові рішення подали енерго проти нашої руки комунального союзу. Ми хочемо <звідування> ще не Судар, на сплату, на сплату, на сплату. <звідування> <звідування> Значить, хочу ще нагадати у нас. Тепло є, але проблема встається. Ми повинні всі платити за всі комунальні послуги. Як і за тепло, воду. І регулярні. Всі послуги. Тому що це залежить, як ми вже побачили. Ми думали, що приватне підприємство Кулдаренерго, виніємо, так винні ми, діла цього немає, показується маємо. Тому що ці борги є нашого населення, наших підприємств, їх потрібно платити. Якщо б у нас було все, всі б платили вчасно, у нас не було б проблем. Ми б вийшли в опалення і вчасно. і... Пітрошку не, було... не передали, але хочу сказати, що ми вчора подали в суд про невизнання цих. Нашого газу, ну, тристоронній договір, що в нас був. Ми вчора подали в господарський суд про не визнання недійсними цих договорів. Хочу ще нагадати, що в нас закінчується рік, тому 16 грудня 18.00, 18.17. Ми повинні провести звіт як міського голови, секретаря ради, наших депутатів, в цілому міської ради, податкову. Також до кінця року в бумажному вигляді електронному всі депутати повинні подати секретарю ради звіт про виконання. все выставим на сайт. Да, и фамилии тоже надо озвучивать. Только депутат, давайте А как платить,

Я прошу, и я поднимал вопрос на исполком, что мешает сессии принять решение, если там боятся газета или сайты, опубликовать список божников Теплодар Энерго юрлиц. Станом, допустим, на 1 грудня сделать определение в Теплодарской вестнике, уважаемые жители юрлица, будут э, ну, опубликованы данные, встученные да, сразу Скажите, мы имеем право вмешиваться в дела частных Если, если частные, да. если частные лица довели до того, что дети в <свободит> холоде <свободит> и город <болит> на коленях, <служб> <лежит> я считаю, да, что имеем Обратиться к теплодарке к вы СМИ, они имеют право. Не, это мы это не имеем. А они не передали. не передали. Они не